Хочу всех поздравить с победой. Очень приятно было играть при такой поддержке. Пришли люди, поддержали нас. У нас в Кировораде всегда был замечательный болельщик. И всегда, ну, скажем, истинно разбирался в футболе. По самой игре, ну, в принципе, первый тайм нам удался. Добились результата. 3-0 вели после первого тайма. Во втором тайме пытались где-то сохранить силы, так как у нас сейчас тяжелый переезд. И в пятницу уже игра очередная в Тернополе. Тут задача сейчас восстановить ребят, чтобы они и в первую очередь эмоционально подошли к игре в хорошем состоянии. Ну и физически тоже немаловажный фактор. То есть во втором тайме произвели четыре замены дали основным ребятам где-то передохнуть. Может быть, рисунок игры немножко ну, как-то скомкался. Ну, хотя в целом я результатом доволен. То есть команда очки набирает, поднимается с, с одной турнирной таблицы. Ну, надеемся, что так и дальше будет.